еще раз вам поясняю, товарищ Игорь Алексеевич. Вы в телефонном режиме шантажируете председателя партии, ее членов. Нет, да. А снятие их кандидатуры. А снятие их кандидатуры. Сегодня в 7 утра Нет, товарищ Коробка заявил о том, что члены будут не зарегистрированы. Очень просто. Юрий Алексеевич, сегодня в 7 утра вы позвонили э, представителю партии говорить о том, что члены не будут зарегистрированы. Почему? Если не будет снята кандидатура стрелец Веры Петрович, если не будет снята кандидатура Стрелец, «Стрелец» Веры Петровны, «Столктура»? «Столктура? А вы, потому снимайте. что у вас не личное неприязненные отношения. Скажите, законом Украины про местных выборах предусмотрено о том, что личное неприязненные отношения это основание для отказа в регистрации членов кандидата в депутаты по списку. Как вы прокомментируете, Юрий Алексеевич? Это вам устная жалоба на ваши действия. Вы это, как не разумеете, что за зараз... Я И хочу раз, услышать да, ваши пояснения, наше... Юрий Алексеевич. Да. Что, что это за шантаж в телефонном режиме? Сотрудникам партии. голова комиссии. Вы тут нарядка для охраны Городского Где Юрий Алексеевич, Повторит дайте, пожалуйста, свои пояснения по поводу того, что вы шантажируете отказом по личным мотивам списка кандидатов в депутаты от партии Возрождения, пока Стрелец Вера Петровна не снимет свою кандидатуру с выборов в райсовет и в городской совет верчевского района. Как вы можете это пояснить? чтобы люди чули. Мешканцы, миста, дырочиш, голова Это какие? Банкера, коррупционные власти, действия? Или с чем связаны нет... такие нарушения, которые вы допускаете? Сейчас продемонстрируют наглядно ваши звонки, которые сейчас мы наглядно звонки, у были. я думаю, вы доверяете. Как же? У нас, всем, у, нас же на у нас же президент говорит о том, что будут соблюдены разбавляю. права всех участников избирательного процесса. Правы, за какие, за какие денежные средства или за какие блага вы осуществляете такие действия? Это коррупционные действия, это личные действия, или это ну, психические действия. Какие это действия? Зачем вы это делаете? Вы Можно показать полный порядок, я еще раз хороший. Что-что? Вы особисто и те, кто зашли с вами, порушают порядок выборчего, процесс. процесса. Я лично считаю, что в ваших действиях есть состав... Добрый, ну, звертайтесь с ответственной заявой. Сейчас я выключу. Рамки. Я к вам обращаюсь, я хочу услышать ваши пояснения. Объясните партии Возрождения. Я хочу услышать пояснения, каким образом ваши звонки э, соотносятся с законом Украины местных выборов. Там предусмотрено, о том, что глава местного э, территориальной комиссии может звонить и шантажировать о том, что не зарегистрирует весь список, пока не будет снята кандидатура стрельбы. Люди включайте, чтобы чулы, люди, сказали, какие деньги и все остальное. Что творит партия власти? Я не знаю, какие ваши условия были, я всячески не спрашиваю. Она сказала, что она готова снять свою кандидатуру с города. А с района ей уже зарегистрировано. Понятно. А с района, Короче, она не может стрелять, состоится она с кандидатом в курсовет? О каких договоренностях идет речь? Можете пояснить, пожалуйста? Какие договоренности вы имеете в виду? вы порушили этот порядок. Какие договоренности вы имеете я, я, делаю, я, не, я не я их пояснил. Будь кому, кто тебе что за счет для вас, для вас. А мы вам сейчас иллюстрацию вот, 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 Прямо здесь. объяснить. кто такой народ? Мы, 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 мы это вы не считаете. Кто вы? Какие конкретно вы имеете договоренности? Поясните, пожалуйста. Какие в виду вы имеете договоренности? Денежные? Какие договоренности вы имеете в виду? А вы ви не скажете, кто вас уповноважил? Вы не мой? Запитання від народу. Кто вас уповноважил? Юрий Алексеев. Вашу выходку я оценлю як тиск на виборчу Та хто на вас комитету. У вас вопрос надають, а вы не можете ответить. Дело в том, что тиск... и давление. Вы это как, не раз, раз, вы это как раз это как раз в президиуме, это из кандидатов. А урну не хочется? Юрий Алексеевич, о каких договоренностях идет речь? Поясните, пожалуйста. Пока не приехали сотрудники милиции, мы не подали в соответствующем положении. Подавайте, и... я вам сейчас расскажу. Это ваше право. Вы не поняли. Мы пережили Майдан, мы пережили в революцию гидности. И сейчас мы вас будем иллюстрировать прямо здесь. Как принято? Что давайте? О каких договоренностях этих идет речь? Какие вы деньги хотите? Я не разумею, про что вы А вы а что, вы идиот у вас а, у право. вас симптомы есть? А, вы не а? понимаете, чья это речь? Или фанаскопическую экспертизу надо назначать, что это ваш голос? Ваше право призначает еще позже. Я не разумею, про что... О каких я... договоренностях идет речь? Какие вы телефонные звонки совершаете и что вы вымогаете? Я не разумею, прошу. Поясните, я пожалуйста, говорю. что вы вымогаете у партии еще возрождения? Раз скажу, не час, не Сейчас как раз время. Поясните, какие вы, какие строится. вы средства вымогаете у Это партии возрождения? Строится. А что из вашего разговора мне показалось? За примещение. В честь вас? чего? Я житель территориальной громады Дергачи. Кроме вичи, того, вичи, я представитель вичи, партии, партии возрождения. Партии возрождения. Дани не паны, Афилипамет, А Украины, не Памет, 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 а не памет, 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 Продовжувати ведення засідання. будь пожалуйста, прошу які ви сіска вимагаєте у партії возрастати бути присутніми на засіданні. Юрій, ласка, які ви сміскали маєте у партії возрождения. Ви свій обов'язок? боюсь. Уважаємо господарство, одну секундочку. Вы канайте, ворог местная комісія, виск который... В акте за регистрацию кандидата. Я разъяснил вам Проверьте, если у него отсутствуют документы, с с доставьте его в рай Одну секунду. Да нет, секундочку, пожалуйста, сейчас. участия в выборах. Как называется это шантаж? Денег хотите? Что вы хотите? Я вообще раз поясняю. Чем я вам следует обидовать ваши, за ваши заявы? Я же буду а а вам не буду как у А чем вам обидовать не Это личное отношение? Да, это личные отношения. В чем конкретно? Поясните, пожалуйста. Вы же независимая глава комиссии. Милиция, вы что, не разумеете своих обувь? Вот взяточник сидит. Том, товарищи милиционеры. Это устное заявление о слушании. Юрий Алексеевич, что вы помогаете в телефонном режиме у вас в телепарке возрождения? Я не разумею, про что А как принять отказ в регистрации? Які основання, Юрій Олексійович? Мені теж хочеться почути. Я кандидат в депутати. Мене цікавить, які вимоги у вас, як, що, що я не можу бути депутатом. Я де знаю, що це ваші вічні в... амбіції. Це старий, стара... Пар... Законодателість, яка в... регулює даний процес, указано в ваш вашій вічній ампіції. Це просто чоловік... Це що, ви з образом, зі мною? Утім, указано, що коронка Юрія Олексійовича рівно з законодателем. Подскажіть, будь будь ласка. Шановні представники правоохоронних органів, ще раз прошу навести порядок і видалити осіб, які не мають права на участь у засіданні комісії. Я житель територіальної громади. Я не знаю право здесь знаходитися. І благодаря вимірність, ви теж в тому числі сидіти. Можно получить письменный отказ в от регистрации первой силы, или снять? Или ваше личное мнение? Сейчас